Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Добрый вечер. В студии Алиса Шамба. Коротко о главном. Арсаул переименован в Приморское. Репортаж заседания сессии Народного собрания. Внимание! Нарушение. На центральном рынке столицы проведена инспекция. 7 лет ремонта позади. В новом учебном году Сухумская 3-я школа откроет свои двери. В парламенте Республики Абхазия в рамках весенней сессии прошло очередное заседание. Депутаты вынесли на повестку дня 6 вопросов. О том, какие темы обсудили народные избранники и какие были приняты решения, смотрите в материале наших корреспондентов. Парламент рассмотрел поправки в закон об историко-культурном наследии Республики Абхазия. Депутат Ахрабжани отметил, что в закон будут включены дополнительные статьи, регламентирующие процедуру изменения формы собственности, права, обязанности, а также льготы владельцам объектов историко-культурного наследия. Поправки в закон об историко-культурном наследии были приняты в первом чтении, однако они требуют доработки, которые необходимо внести в течение 10 дней для их принятия в окончательном чтении. Представляя законопроект об оружии, депутат Беслан Губаз отметил, что закон призван регулировать правовые отношения в сфере оборота оружия. Он также добавил, что необходимо установить на законодательном уровне механизмы оборота оружия, правила его приобретения, хранения и ношения. Важно, чтобы в документе был соблюден баланс прав и обязанностей, разработаны механизмы пресечения незаконного оборота, отметил депутат. Подготовка законопроекта проведена на основе анализа положительных международных правовых актов, действующих законов и иных нормативных правовых актов Республики Абхазия, регулирующих оборот оружия. Учтен положительный отечественный и зарубежный опыт правового регулирования оборота оружия, примененный в современных условиях. Конституция Республики Абхазия не исключает возможности обладания оружием на законных основаниях. Тем самым право гражданина иметь в собственности оружие, хотя и не будучи конституционно закрепленным, приобретает конституционное значение. Это обязывает государство гарантировать его защиту на основе вытекающей из статей 11, 12, 13, 31 и 34 Конституции Республики Абхазия принципов равенства, справедливости и соизмеримости. Законопроект об оружии был принят в первом чтении. Тайным голосованием депутаты приняли постановление назначения Адгура Агрба членом правления Национального банка Республики Абхазия. Депутат Дмитрий Гумба представил проект постановления о переименовании села Арсаул Гудаутского района Приморское. По его словам, за переименование выступили более 700 жителей села, а также глава сельской администрации. В прописках до сих пор ставится печать село Приморское. Школы называются приморские школы. Так что ничего не изменилось. И жители села, порядка более 700 подписей, в оригинале они у меня здесь лежат, обратились с пожеланием вернуть прежнее название. Обсуждая проект, председатель комитета по языковой политике и демографии Валерий Кварча напомнил, что Арсаул отмечен на карте Абхазии с 1912 года. Это первая карта, вышедшая на абхазском языке. При этом депутат подчеркнул, что вопрос о переименовании села уже рассматривался и был отклонен, и сам он против решения о переименовании. По его словам, всякое переименование должно соответствовать исторической действительности, национальной языковой политике государства и целесообразности. А в этом постановлении ничего этого нет, просто есть чье-то желание, уверен Валерий Кварча. Я против Приморска, конечно, ничего не имею, но в России под названием Приморское есть города, села, их не менее 60, даже больше. Сама вся республика наша, она Приморская республика. Почему, скажем, вот это, рядом с Новым Афоном кусок земли будет называться Приморская, а почему, скажем, Азербайджане Приморское население, там, почему не город не будет Приморское и так далее, и так далее. Депутат парламента Беслан Губаз считает, что подобные решения, конечно, необходимо обсуждать при участии ученого сообщества, широкой общественности. Если мы сегодня говорим, аргументируем там абхазские названия там, и так далее, ну давайте пройдемся. Пицунда в 1968 году появилась, точно не абхазская, там Олдзана надо назвать. Давайте, что мы будем делать? И возьмите Новый Афон. Новый Афон это что, абхазское название? Греки, кажется, да, назвали. Если мы так пройдемся, с Сухума начинаем, мы все будем
переделывать на абхазский, наверное, скоро Пицунду не будут узнавать, потому что это не Пицунда, а и все остальные. Поэтому, наверное, если что-то было, нужно оставить. По результатам голосования мнения депутатов разделились. 18 проголосовали «за», 4 против, 2 воздержались. Таким образом, селу Арсаул возвращено название Приморское. Рената Шакай, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение. Сегодня генеральным прокурором внесено надзорное представление в Президиум Верховного суда Республики Абхазия на определение кассационной коллегии по уголовным делам Верховного суда от 16 февраля текущего года, которым был отменен обвинительный приговор судебной коллегии по уголовным делам Верховного суда от 28 октября 2016 года в отношении депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия Нодика Квициния, а также Джумбера Бигвава, Аслана Цвижба, Ахры Гопя и Рамина Хмаил, приговоренных к длительным срокам наказания за совершение похищения и умышленное убийство Сергея Климантовича и Оксаны Скоредновой. Об этом сообщает пресс-служба Верховного суда Абхазии. Согласно представлению прокурора, определение кассационной коллегии является незаконным, вынесено с нарушениями норм уголовного и уголовно-процессуального закона Республики Абхазия и подлежит отмене. Сегодня городские службы проинспектировали Сухумский центральный рынок. Инспекция была инициирована депутатами собрания города с участием представителей столичной администрации, МВД и санитарно-эпидемиологической службы. Репортаж Сарисмар. Плодово-овощная продукция реализуется с автотранспортных средств, сладков и других подручных приспособлений, а порой просто с земли. Люди здесь продают продукты питания и фрукты практически на улице. Здесь рядом лужа. Торговцы оккупируют и без того неширокие тротуары и подходы к рынку, буквально не давая пройти пешеходам. О соблюдении санитарных норм и речи нет, и так уже много лет. Впрочем, у каждого торговца есть на то оправдание. Наверх дают, но вот это все я не осиливаю поднять наверх. Там нет условия, чтобы кто-то тебе поднимал. Тачкист 100 рублей хочет отсюда туда. 100 рублей я сегодня заработаю, чтобы наверх вот это все поднять. Не заработаю. Я инвалид детства. У меня нога больная, у меня ребенок инвалид. Я вот этим зарабатываю. Государство мне не помогает. При этом второй этаж центрального продовольственного рынка заполнен лишь наполовину, а предусмотрено здесь 400 торговых мест. По словам директора Сухумского центрального рынка Алхаса Гургулия, это происходит потому, что людям сложно поднимать товар на второй этаж. Тем не менее, борьба с несанкционированной торговлей продолжается. На данный момент администрация рынка готова переместить на второй этаж продавцов сыра. Сегодня это происходит так. Люди приходят, находят себе места, где кому удобно, в проходе, на улице, на дороге и торгуют. Силами одной администрации рынка невозможно решить эту проблему. Мы тоже понимаем, что это люди тоже наши граждане, что им тоже нужно предоставить условия для торговли. Но рынок, как мы понимаем, не может принять всех желающих. И поэтому наше понимание: нужно из самого здания основного корпуса рынка сделать его только продовольственным. По словам главного санитарного врача Сухума Аллы Беляевой, торговля на открытом пространстве продуктов питания нарушает все санитарные нормы. Мясомолочные продукты питания необходимо проверять в специальной лаборатории, которая расположена на втором этаже рынка. По санитарным нормам это неправильно. Эти места не предназначены для торговли. Поэтому не должны, насколько я понимаю, взимать плату с этих мест и не должны вообще разрешать здесь торговать. Мясо продают в установленном для этого месте с соблюдением требований. Холодильное оборудование исправно. Мясники, кстати, регулярно проходят медосмотр. Единственное, в чем их можно упрекнуть, это не у всех есть санитарная одежда, то есть фартуки. Частично есть. Колоды, если вы видели, подрублены. То есть по мясникам претензий особых нет. Есть претензии по сырникам. Женщины отказываются одевать санодежду, отказываются проходить медосмотр и отказываются платить штрафы. Мотивировка та, что имеется внизу неупорядоченная торговля сыром. На втором этаже центрального рынка созданы все условия для торговли. Любой желающий может купить свежее мясо или же сыр. Все это в обязательном порядке проверяется в лаборатории. Но бывает, что продавцы нарушают правила. Мясом там какой-то у них старший есть, какой-то бригадир, если руководство не справляется, надо им помочь. Хотя бы элементарные какие-то санитарные нормы должны быть. Или надо лишать лицензии, или вообще не дать им работать. 2 дня не дадим работать, я думаю, потом будут аккуратно себя вести.
Депутаты городского собрания прошлись по торговым рядам, пообщавшись с продавцами, не смогли убедить многих прекратить торговлю на улице и перейти на второй этаж. Сейчас с людьми договариваемся. Я не сторонник жестких методов. Я сторонник договориться с людьми. Если условия немножко рынок внутри создаст, я думаю, люди туда пойдут. Сейчас все дело в том, что и на рынке тоже внутри мест не особо есть, не хватает мест. Вот если сейчас какие-то места будут изыскиваться, сейчас в преддверии лето, это еще не лето, представляете, что будет? То есть какие-то места будут там находить, я думаю, люди пойдут. На рынке много и других проблем, в их числе его благоустроенность. В дождливую погоду эти проходы на центральном рынке затапливаются очень сильно. Людям здесь практически нереально пройти. Администрация рынка говорит, что решить эту проблему сейчас невозможно. Сделали канализацию, стеков не сделали. Все люди стоят в лужах. Покупатели не могут подойти к нам совершенно. Здесь творится это ужас. Вот просто нужно снимать, когда идет дождь. Администрация рынка пытается решить существующие проблемы. Продавцы часто жалуются на условия торговли и отсутствие понимания со стороны дирекции рынка, но при этом сами нарушают элементарные санитарно-эпидемиологические нормы. Сария Смыр, Алексей Агухава, Леона Адлиева, Абхазское телевидение. С февраля текущего года надбавка российской пенсии составила 5,4%. Однако эта индексация коснулась на всех граждан Абхазии, получающих российскую пенсию. В вопросе разбиралась наш корреспондент Нала Кови. С февраля текущего года граждане Абхазии, получающие российскую пенсию, получили надбавку в размере 5,4%. Об этом сообщили в Министерстве труда, занятости и социального обеспечения. В связи с этим у многих пенсионеров возникли вопросы, с которыми они обращаются в министерство. И главный вопрос – почему повышение пенсии коснулось не всех пенсионеров? Размер пенсии, который вот сейчас с февраля многие ожидали индексацию, страховую пенсию в 5,4% российской пенсии, значит, не увидели. Почему не увидели эту индексацию, эту добавочку небольшую? Видимо, по причине того, что индексация распространяется только на неработающих пенсионеров, а этот признак неработающий пенсионер может быть не зафиксирован в материалах пенсионного дела человека. Поэтому, если какие-то возникли моменты, вопросы, почему вот не увеличилась с 1 февраля пенсия, нужно, естественно, со всеми своими документами о трудовом стаже, паспортами, естественно, обратиться к консультантам в Российский пенсионный фонд по своим районам, где вот люди проживают. Чтобы индексация состоялась, необходимо наличие отметки в пенсионной базе и в материалах пенсионного дела о том, что гражданин, то есть пенсионер, не работает. Всю необходимую информацию можно получить в консультационных пунктах Российского пенсионного фонда в Абхазии, в городах Ткварчалу, Чимчира, Сухум и Гудаута. На Алакове Саида Гухава, Абхазское телевидение. 7 лет ремонта позади. К новому учебному году откроется Сухумская школа номер 3 имени Юрия Воронова. О том, какая работа проведена, подробно расскажет Рената Шакая. Одно из исторических зданий столицы – третья средняя школа имени Юрия Воронова. Она была построена в далеком 1900 году. Здесь учились Фазель Искандер, Юрий Воронов и другие исторические личности. Старое здание школы запечатлено в фильме «Время счастливых находок». 21 год назад в школьной библиотеке случился пожар, из-за которого выгорела часть школы. Тогда здание частично удалось отремонтировать. Но после второго пожара, который произошел из-за замыкания электропроводки, в 2010 году школе уже полагался капитальный ремонт. Проектно-экспертная документация составлялась в 2012 году. Тогда это все планировалось еще просто провести капитальный ремонт здания. После того, как мы начали капитальный ремонт, в первую очередь сделали демонтаж всех окон, дверей, штукатурки. Обнаружилось, что ни одна стена, ни одна несущая конструкция не подходила ни под какие нормы сейсмики. Было принято решение тогда приостановить работы и провести реконструкцию здания. Был сделан новый проект на реконструкцию. Делал его замечательный человек, Бариев Валерий такой был. Он усилил все конструкции, передал проект нам. И после этого мы приступили к работе. Это было уже в 2013 году. В 2014 году были работы приостановлены. 1,5 года здание простояло. И вот в мае месяце 2016 года, получается, уже мы приступили к работам. И вот результат.
После реконструкции классные комнаты стали светлыми и уютными, но их всего 20. И, как оказалось, этого недостаточно, чтобы школа работала в одну смену. При двухсменной системе учебы количество учащихся возрастет до 600. Сейчас учащиеся школы, а их более 500, занимаются в здании очно-заочной школы. В новом здании большой спортзал, предусмотрены раздевалки. Отремонтирован актовый зал, который не функционировал еще с первого пожара. Появился медкабинет, столовая по всем евростандартам. Энергоснабжение и водоснабжение автономное. Имеется вентиляция и видеонаблюдение. Стоимость работ на сегодняшний день с инвентарем и всем оборудованием на школу и с реконструкцией всего здания получился где-то в районе 163 миллионов рублей. На сегодняшний день освоена почти вся эта сумма за минусом оборудования. Будем в течение 2 месяцев полностью снабжать всю эту школу партами, мебелью, спортинвентарем, компьютерами. Для усиления пожарной безопасности строители решили добавить несколько новых аварийных выходов, что позволит при чрезвычайной ситуации без проблем покинуть школу. Зданию 3-й школы 117 лет. Помимо капитального укрепления каркаса здания, строителям удалось сохранить историческую веранду, совместив ее с современной пристройкой. Честно говоря, с Министерства культуры к нам никто не приходил, и в мыслях ни у строителей, ни у проектировщиков не было менять фасад. Все то хотели только сохранить. На мой взгляд, это все хорошо получилось. И у проектировщиков, и у нас, подрядчиков, тоже. По поводу белого балкона было очень много вариантов, предложений, в какой цвет его нам выкрасить. В итоге мы связались с московскими дизайнерами, которые, не задумываясь, ответили, сказали, что вот классика – это кирпичное здание и белый балкон с балясинами. Будет это так. Покрасили все прохожие люди, которые просто приезжают, делегации, которые посещают эту школу. Всем очень нравится, все очень довольны. Изменилось расположение классных комнат, перенесены библиотека, учительская, санузлы на каждом этаже. В школе предусмотрен еще и пандус. Внутренние работы закончены. Площадка школьного двора и прилегающая территория выложена плиткой. Через несколько дней планируется озеленение территории. И уже в новом учебном году, после многолетней реконструкции, 3-я Сухумская школа имени Юрия Воронова вновь откроет свои двери для учащихся. Рената Шакая, Саида Гухава, Абхазское телевидение. Сегодня в Центре избиркоме завершился процесс регистрации кандидатов в депутаты Народного собрания парламента Республики Абхазия. Общее количество зарегистрированных кандидатов – 139 человек. Сегодня, в последний день регистрации, удостоверение кандидата выдано Тенгизу Агарба, баллотирующемуся по Сухумскому центральному избирательному округу номер 6. С предвыборной гонки снялись 4 кандидата. Это Батако Тарба и Беслан Халваш по Дорипскому избирательному округу номер 15, Дмитрий Мушба от Гудаутского 2-го избирательного округа номер 18 и Виталий Дженя от Ацинского избирательного округа номер 19. На канале АГТРК в прямом эфире продолжаются дебаты кандидатов в депутаты Народного собрания. Сегодня прямой эфир Абхазского телевидения предоставляется кандидатам, зарегистрированным в Сухумском избирательном округе номер 2 и Губском округе номер 28. Завтра, 3 марта, слово кандидатам от Кутольского избирательного округа номер 30 и Гагарского городского номер 12. И в конце выпуска, как обычно, информация о погоде. Завтра в Абхазии ожидается переменная облачность, возможен дождь. Температура воздуха ночью плюс 6-8, днем 13-14 тепла. Температура морской воды плюс 7. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до скорой встречи в эфире.